корм есть вареные и плящи я не спрашиваю их состав мне интересно чем они отличаются они отличаются первое в вареном нет экструдированных продуктов пшеница разная раз и соотношение для скатываемости то есть вареный он более легкий его тяжелее усвоить за счет того что там будет вареное яйцо Поэтому надо делать более легкий для усваивания. Вареный. Так сюда вот вперед, передний Садитесь, садитесь, садитесь. Садите. Вот, вареный надо делать более легкий, потому что вареный Белкий он в каком для усваивания. То есть белку, вот смотрите, вы белка добавляете в пылящий бойл, рыбу, кровь и так далее. И у вас есть определенный процент белка, который вы набрали. Ну, допустим, считаете или не считаете. А теперь представьте, в этот же бойл вы еще добавляете 10% яичного порошка. Альбумин, белок, плюс еще жиры, желток. То есть вы его еще делаете более э, высокобелковым. Смысл. То есть надо что-то убрать для того, чтобы компенсировать яйцом вот этот белок и протеин. То есть можно убрать белковые продукты, типа... Бредная... Совершенно верно. Потому что яйцо, оно само по себе тяжело усваивается вареное для рыбы. Там немножко другое пищеварение. И поэтому смысл добавлять туда еще, делать высокопротеиновый бой, еще потом плюс туда яйцо и так далее. То есть, ну, есть там говорят, что для, там парят, не парят. Есть состав, который ну, до, ну, рыба должна усвоить. Она его может усвоить э, тогда, когда есть, ну, допустим, есть определенный набор аминокислот который помогает это все быстро усвоить. То есть он помогает пищеварительной системе рыбы это все быстро усваивать. То есть для того, чтобы вы не перекармливали ее. И э, само собой он должен быть в любом случае питательный, вкусный, для того, чтобы первое, он должен быть привлекательный, рыба должна его попробовать. И второе, она должна потом возвращаться, его есть, есть, есть. Для этого вы должны его сделать более правильно. То есть, ну, для этого вот э, я и сделал базовые смеси которые более-менее сбалансированы по цифре, по белку, и они, у них хорошая скатываемость. Получается только на белок, ну, больше надо Упор. Да, белок на это процентов. разлаживается, вот как раз Александр в этом плане больше, более точнее можно сказать, он раскладывается на аминокислоты, которые в итоге вам помогают усваивать все, что вы съели, и плюс э, развиваться организму, ну то есть или поддерживать жизнедеятельность. То есть вот для этого нужен протеин. То есть э, спортсмены, которые едят протеин для чего? Для роста мышечной массы и для быстрого усваивания. То есть э, они быстро усваиваются, то есть в крови всасываются, попадают куда нужно и нужно что делать. Наши аминокислоты помогают усваивать ну, то, что... Аминокислоты есть заменимые, не, есть незаменимые. Заменимые это те, которые могут синтезировать... вареных. Они заменимые это те, которые только извне поступают с кормом. Я ловлю на трехлетние, Те, что не продали. 10 или 11, которое они дают. Поэтому есть, вот это вот содержание вот оно и особо не... Так, не так мы на чем-то да, закончили вопрос <зиверев> Сейчас-то да, я попозже чуть скажу обязательно. А ну полностью вот пройти от начала ну, по да, зигри. Да, объяснить. Ну, э пока мы не перешли Значит, еще по поводу одну секунду, по поводу давайте, содержания боя Да, давайте уже закончим да, по а что потом не понимали. И сразу, сразу после вот этого начнем. Ферментный заниматься. комплекс, он а, что это? Ну я понимаю, что это. Это не ферменты, которые ферментируют. Это а, те продукты, которые помогают ферментной системе, которая есть у рыбы. Ферменты есть внутренние. Они быстрее запускают этот процесс. Мизин, да. вот, фистал для людей, панкреатин. те, которые, которые нужно, помогают пищеварению. Там и есть рыбы и, муки, и нет смысла добавлять там, где птичий корм. Или У туда вас туда. очень большое заблуждение, Андрей, в том, что вы считаете, что белок животного происхождения очень долго усваивается. Очень долго усваивается клетчатка. Дольше всего. Давайте так. Я вам беру пирожок, или чебурек. Вытаскиваю мясо и даю отдельно тесто. Сколько вы можете съесть мяса, сколько теста. И как вы себя будете чувствовать после того, как сидите мясо или тесто. Хуже всего после теста, правильно? Клетчатка, она дольше всего усваивается. Вам лучше всего разрушить клетчатку большей части. То есть ферментный комплекс он помогает лучше усваивать. Не, он помогает усваивать все. То есть, весь смысл в том, что. Почему, вот еще говорят, Ричвардом кормить долго нельзя, потому что там практически одна клетчатка, но если не брать какие-то, ну допустим, бойлы, которые ВПЦ, там Сисимур, допустим, или Динамит выпускает, которые более-менее идут там в муку или еще, Ричвард высокоатрактивный бойл, почему ему нельзя им долго кормить, потому что это клетчатка, раз, во-вторых, много отдушек, и в-третьих, высокоатрактивный, то есть это равносильно, что, ну, какую-то... Ну да, но сколько можно съесть сладкого торта? Первый кусок ты понимаешь вкус, второй более-менее, на третьем ты уже не понимаешь вкуса. Вот поэтому здесь есть и как раз э, те э, вот э, подсластители, которые это все закрывают. То есть с ними тоже надо быть очень осторожным. Хотя говорит, подсластитель очень хороший привлекатель. Ну то есть, может быть в насадке он и хороший привлекатель, но вот я вам пример привел по сладкому или вот сколько. Но ну, есть болевой порог, допустим, у того же сахара. То есть это тот порог, когда ты перестаешь чувствовать разницу. То есть, допустим, ложка сахара, понимаешь, две еще слажи, три, вроде бы, сладкие, четвертый очень, пятый очень-очень сладкий, шестой очень-очень сладкий. 6 и седьмой очень-очень. И ты уже не понимаешь разницы 7, 8 или 10 там будет. Ты разницы уже не видишь в концентрации. Поэтому здесь надо и по подсластителям очень аккуратно в еде. То есть, и вот как раз подсластители добавляются в буйлы для того, чтобы скрыть э, горечи. А горечи у нас в чем? Они могут быть в любых продуктах, плюс аминокислоты, любое лекарство. Раскусите, оно горькое. Конечно. И вот вы им должны маскировать в меру. Закрывать эти горечи для того, чтобы... Но горечь, горечь и разница. Горечь, которая, допустим, природная, ну, к примеру, э, острота это перцы, это вот я использую в птичьих кормах молотую горчицу обязательно это э, ну вот горчица съели хочется есть это естественно стимулятор аппетита природный горчица, в смысле, зерна, э, да э, горчица. у меня в птичьем корме везде присутствует э, горчица ну просто я составляю птичий корм который добавляю во все базовые и свои миксы и просто там есть конопля лен проса, рапс там и в том числе горчица обязательно Король, бетаина. бетаин это антистр... тополизм, это нет непонятно вы заблуждаетесь бетаин используется в животноводстве как антистрессовый препарат он не слабительный когда вы меняете пищу естественную пищу в животноводстве это так вы идет отъем ну я допустим пример буду приводить на там теленок и корова Отъем идет у него от матери, которая питается материнским молоком и переводит его на искусственное питание. То есть это может быть искусственное молоко, там заменитель цельного молока и так далее. Так вот, чтобы правильно перейти на другую еду, используют антистрессовый препарат. Это бетаин для того, чтобы плавней перейти. То есть эти аминокислоты за это отвечают. Почему же тогда бетафин используют животноводчески больше, чем Потому что он дешевле по происхождению. Бетафин добывают из буряка, а бетаин добывают из других продуктов. Это, это первое. Ну, возможно, тоже из буряка и способ получения. Бетафин он более, допустим, коричневый, бетаин более белый. Ну и там он гидрохлорид и не гидрохлорид. но ну, это уже высокая материя вдаваться. Разница в чем? Его используют как раз для того, для того, чтобы усилить процесс пищеварения, но он не слабитель. Уси... ускорить метаболизм ускорить, ускорить ускорить процесс переваривания пищи да причем пищи которая неестественная для тебя то есть я допустим сейчас для вас э, пример приведу то есть ну к примеру перевести вас на чистые ананасы все время питаться то есть это для вас неестественная пища и само собой это будет стресс для организма для того чтобы вы этот стресс быстрее пережили вам можно предложить бетаин. или больным которым делали какую-то операцию, я так предполагаю, там я не сильно большой доктор, но когда тебе прочистили, промыли тебе все, сделали операцию для того, чтобы правильно запустить процесс и дать продукты, поставить. это совсем другие продукты. То есть для того, чтобы к тебе попала пища, которая будет усваиваться, разлагаться, вот как раз в жидкой форме добавляют бетаин для того, чтобы вот эти, ну я предполагаю, То для чего. увеличивает усвояемость чего-то. Нет, немножко не так. Оно просто этот процесс перехода на другую пищу делает более мягким. То есть, если кормить естественным продуктом, и добавлять бетаин, он все-таки сыграет свою роль. А смысл? Вот естественного продукта он мотыля, карп, если съедает там в день, допустим, килограмм, он как съедал килограмм, он его и будет съедать, ему больше не нужно. А если вы начнете, допустим, добавлять другой корм, с бетаином, то он его, весь смысл в том, что сначала он должен почувствовать, что это вкусно, ему возвращаться, да. Бетаин сделает свой процесс вместе с остальными аминокислотами, это все быстро выйдет, он станет голодным, но это не значит, что его пронесет. То есть процесс пищеварения будет происходить гораздо быстрее. То есть он будет быстрее становиться голодным. И все. Только лежит. Всыпочку? Да. Ну, тоже надо добавлять. Мы добавляем в стики, в сыпучку, да. ну, понимаете как, он бетаин, это как аминокислота, он немножко перекисное число уменьшит. Нет, оно попадает в воду, оно як? Ну, мы же пьем, растворяется, и мы... Не... Ну, в бойлы есть мясо? А... В бойлы, да. А именно в сыпучку? Ну, Сти... Мы в стик добавляем. Ну, оно растворяется в воде. Но даже, но даже в, по холодной воде? Нет, он Нет. водорастворимый продукт. Ну, там есть водорастворимый, спирт растворимый, но, как правило, растворяется в воде. Даже если же Ну. Стоит бас на воде, где Там же, но, где да 20 находит. он находится. Он находится. Ну, Мне ну, кажется, оно растворяется и по воде уходит. Ну, не... А, в смысле, так диффузия должна быть. Вы когда ароматизатор бросаете в воду, происходит диффузия рыба идет по этому шлейфу к точке наибольшей концентрации. Да ну она понятно. там где-то словила, учёс, тут увеличивается, и ну а все, она сюда пошла, пошла, ну пошла. Это понятно, а самому... ароматизатор, он в бой, или вот он в цепочке, он все время там выделяется, а батин он себе растворился и. Ну, а если это, если, то, если рыба, смотрите, если если ну, да. ага. если рыба в зоне ловли есть, допустим. Если за, рыба в зоне ловли. через э, 20 минут от вашего стика ничего не остается, в том числе и ароматизаторы и так далее. То есть все рассчитано стик рассчитан на быструю поклевку, быстрый стик ну, В зависимости от того что, от, вы, там что вы туда можете... будете ложить, да. да, в этот стик. Можно да. положить так что выложите стик что-то что бойлы. часов или... 5-6 Нет, у нас вот кстати вот стики вот вон выложенные там это уже спортивные стики, они на это, там, то есть стик он в составе то есть правильная механическая работа плюс возможность того, что он что-то будет забирать, себя впитывать. То есть это основа, а уже вымачивалки, что вы будете вымачивать, это уже ваше личное дело.